К участию в инициативе приглашали ОСМД, ЖСК, квартальные и домовые комитеты, а также инициативные группы по созданию ОСМД. «Чистый двор» – это программа, инициированная компанией «Интерпайп». В поддержку людей, которые взяли на себя ответственность за то пространство, которое окружает их и их жилье. Это такие общества, как ОСМД, инициативные группы, которые на стадии создания и утверждения таких обществ, квартальные комитеты которые также нуждаются в поддержке и в своем внимании. Порядок в городе и стране начинается с нас самих. Принципиальная позиция интер Пайп. Поэтому завод поддерживает тех, кто и сам готов что-то делать. Как депутаты и сотрудники «Интерпайп», которым близки подобные ценности, мы готовы поддерживать людей сегодня и в дальнейшем. Участники «Чистый двор» с «Интерпайп» не откладывая, приступили к работе по улучшению своего двора и были искренне рады и благодарны. Хочу выразить благодарность «Интерпайп» нашим депутатам за оказанную помощь, содействие. От лица всех жителей нашего микрорайона наведение порядка в наших дворах нам очень приятно. Люди вышли, все работают, все довольны. Еще раз большое спасибо. Очень приятно за, то, за помощь э, Интерпайпу компании. И спасибо Сергею Николаевичу ну и всех депутатов, которые помогают нам финансово. Двор долго был запустен, теперь он ну, преображается. Но ну, мы очень рады и за то, что помогают нам Интерпайп. Спасибо большое. Хотелось бы поблагодарить Позднякова Сергея Николаевича, компанию «Интерпайп», за то, что они нам помогли, выделили нам краску. Очень радостно, что мы не остались в стороне, что все-таки нам помогли. И наши детки будут теперь на яркой, красочной площадке. В эту субботу все хорошо потрудились. А самый активный двор ОСМД, который лучше всех привел в порядок в собственный двор, получит приятный бонус от Интерпайп – сертификат на одну тысячу гривен для приобретения необходимых для дальнейшего благоустройства двора стройматериалов.